Оба мужчины. В этой тыгде я 20 лет. Поверь мне, нашлась бы причина, и в тайге затеряется след. Она у отца девятая, ее обижать не смей. Я видел, как давеча плакала, и как ты возжался с ней. А ты из далекой Риги, не первая на пути. Испортишь деваху мигом, тебе все равно поди. Нехитро, пропасть не за грош. Здесь ссыльные больше газеки, что значит душою калеки. Ты лихо, зазря, не тревожь. Боевы не со мною, ах, верь, не страш, учитель наш, винья, какой пассаж. Мы вдвоем бы не со мною, на этой выставке каким сюжет отсутствует один. Мы вдвоем, где мы со мной. Ах, вернисаж, какой портрет, какой пейзаж. Вот зимний вечер, летний зной, а вот Венеция весной. Я Марина, Марина Цветаева, жизнь убитая, русская женщина. Не ломалась я и не кланялась, пусть ошибок немало совершала, а страна все шаги чеканила, души наших в гулагах сжигая, об колено нещадно ломано. Я к любви этот мир взывала, вы об этом, возможно, вспомните, лет раздвинув глухие завалы, из этого страха и пламени, сквозь страницы желтеющих книг, долетит к вам обрывком памяти боли сердца отчаянный крик. Ни икона я, ни святая я, я всего лишь искорка вечности. Я Марина, Марина Цветаева, жгучий звезд. Быть честным сможет только сильный, а враг матерый злобой треснет, к триумфу в ярости стремясь, не замарает нашей чести навет и ложь, и это грязь. Поверь, что не в чем не покаяться, избрал по совести дорогу. Ты никому, мой сын, не кланяйся, иконам разве или Богу. Это было написано в тюрьме КГБ в Риге на улице, на перекрестке улиц Стабу и Бривиус. Дамы и господа, леди и джентльмены, вот эта вот коробочка, полная писанины моей, началась в 2009 году с легкой подачи, тогда еще абсолютно живого, мне неизвестного Давида Гудыкова, которого мы сегодня поздравляем. Это было 24-23 декабря, литературная страничка, непонятно уже в какой газете, ну, скорее всего, газета «Англия». Мне тоже положи, пожалуйста, это дело. Давид Гудыков, поэт президента Апеля, 2009 год. А вас всегда путают. «Вечер при кормушке на речи, шалит мечта его, качая Рождество, декабрь во дворе, с елками, шампанским и свечами. Жизнь в годах, в заплечном рюкзаке, радости, утраты и печали. Как дела, бродяга? Все окей. Весь мой груз со мною за плечами. Рвался, не жалел, вот не жалея своих жил. Все, карьера, деньги, шмотки, шлюхи. Все прочел, все прошел и все попережил. Все пустое, призом только внуки. Эти неслухи, лихие сорванцы, эти скромницы, отличницы, отрада. В нашей жизни главные венцы, в жизни нашей главная награда. Щебетание, хохот, свежий бриз, нет работы, денег, будто встарь. Смысл жизни за окошком кризис, безработица, безработица, банкротство и фонарь. Это написал Давид Гудыков. Ого! Теперь мой ответ, 2009 год, Ирина Неуман, никому не известная.
Ответ Давиду Кудакову. Вечер так устало шепчет мне, не до правды сейчас уже родная. Ты успей салатик детворе, да на стол собрать, созвать, пожелания с желаниями в тетрадь. И улягутся, а улягутся так письма почитать, обреченно головой качать и считать, считать устало. За грехи закрыты врата рая. Врать устало, будто все хоккей. Помня, есть такое слово «надо». Ободряя, улыбнусь, я рада. Где те сила мира? В мире сила. Ради них я грусть, печаль убила. И себя в войне той победила. Бунтари мои беспечны и нежны. Ради них живу на свете белом. Все по силам, честно разрулила. Нападающий, защитник и вратарь. И теперь по барабану кризис. Безработица, банкротство. Я хочу, чтобы это было у вас. Можно мне вот такую палочку взять? Там прямо вот очень сильно я что-то там... Я люблю так свою фамилию на обороте писать, что-то там еще. Вот пусть оно будет. Это единственный экземпляр авторский. Уважаемый дорогой наш Давид, поздравляем вас с днем рождения. Желаю... Да. Желаю вам долгих лет, долгие лета и творческих успехов. Пожалуйста. Праздничная водка. Оранжевый еще кольчик есть. Сегодня болен я душой, так выпьем же, друзья, со мной. Сядем у топера за спиной. Посмотрите, люди, на его руки. Ну давай сыграй, мой золотой. Ну что ж такой, совсем седой. Пой нам песню, девочка, ну спой. Про любовь, которой уже нет больше, как шумит под окнами прибой. Пойдем со мной ко мне домой. Возьмем конфетки, ананас и две бутылочки для нас. Заходите к нам на огонек. Эва, скрипка ласкова и так нежна. В этот вечер я так одинок. Я так продрог. Налей, сынок. Выпьем. Листья желтые над городом кружатся. Тихим шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Убери занавес, куда? Скажите, вот... что вам снится? Так, познакомьтесь, это Александра. Да. Меня записано уже много лет как Александра Сибирячка. Так что вы соседи где-то. Я с Колымы. Приезжайте к нам на Колыму. Ой, не лучше вы к нам. Где? Вот как
каждого из нас на свете есть мечта. Куда приходим мы, на сильно ведется, где память поздравляет почтового листа. Нам сердце не сыпь, пока оно ломится. Все труды застенчивы, как девчонки смотрят у воды. Все труды только зеленый сон. Мой дальний берег леса, где звучит аккордеон. Я иду туда, где льется добрый свет, где в памяти моей мы встретимся, конечно. Да-да-да, мы не помним слов, о, нет. Хотя мы больше не помним. Чистые пруды и вновь зеленый сон. Мой дальний берег леса, где звучит аккордеон. Там еще есть куплет? Модуляция. Это что, светит незнакомая звезда? Да. А страшно светит незнакомая звезда. Снова мы отрезаны от дома. Снова между нами города. Звездные огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди. На неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда, что мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни недовольна одной, что только о доме небесном. Поверь, что здесь издалека многое теряется из виду. Знают грозовые облака, кажутся нелепые обиды. Надо только выучиться ждать. Надо быть спокойным и упрямым, что порой о жизни получать радости сыпые телеграммы. Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольна одной, что только о доме мне петь. Все, что мы когда-то не допели, мутные усталые глаза, синие московские метели, снова между нами города. Жизнь нас разлучает, как и прежде, в небе не
незнакомая звезда светит, словно памятник надежде. Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме не пелась. Это успех. Не абсолютный, но весьма добротный маячок. Спасибо тебе. У нас формируют собственные ценности. И покупая от Версачи полувера к растянутому свитеру, страдаем верностью. О, человече, встать на бытие. Так часто западаем на убогое, что ценит общее, оно может даже не твое. Жить по стандартам раз за разом пробуем. И философствуя, укладываем спать все то, что нам преподнесли как истину. Мы с ней валетом улеглись в кровать. До полноте тут грешное выискивать. Но духом нищие не ко двору пришлись. Как скудно постелили, так и выспались. О, как раз. Про кровать это хорошо. А, это молодые. Очень актуально. Не зная Баха, теперь на нем играем я. Старый рояль, Какой стоп? Раз, два, три, другие мы, конечно, круто сразу привыкнуть к часу, и мне тебя немного жаль. Старый рояль, не поверь, не поверь, старый рояль, когда Эй, алло! Не прерывайте кайф, музыкант! У меня большой разброс, меня еще накрывает. Накрывает. Раз, два, три, четыре, когда эти клавиш коснется рука, когда уезжает из сердца тоска. Все остальные проигрыши я еще не буду. Молодец, спасибо, супер. Что наша нежность и наша дружба сильнее страсти, больше, чем любовь, веселья час. Мякиш хлеба нам был вместо соски, для рожденных в этого моря
где шумят корабельные сосны, и, саду, и суда провожают у мола. Мы ныряли в атаку из причала, игнорируя холод стойко, и горластые чайки кричали, залетая на нашу помойку, где взращенные морем с пеленок уходили на сейнерах юнги, и закатами опаленные возвращались кибары на дюнах, и девчонки в чешуйках соленых, отрываясь от нудной работы, убегали стога соломы нам шептать про заветное что-то. Мы травили про дивные страны, про шторма, про ветра и пучины, и коростой морской обрастая, получали здесь титул мужчины. Моих волос не трогай седина, не хочется мне в зрелость торопиться, когда, шутя, ломает лед весна, в деревьях соком начинает биться. Смотрю вслед уходящим облакам и думаю о молодости вечной, но не сдержать, как речку берегам, мне ни весны, ни жизни. Это не бомба, это... Да, давай. Ну, Купидон, ты только попадись, мальчишка, как же ты посмел, колчан твой полон острых стрел. Скажи, но кто тебя просил стрелять мне в сердце, что есть сил? Ты времени счет потерял. Ну, нравится тебе финал? Ты стрелы все спустил, юнец? Так ты доволен? Молодец. Что делать мне теперь, скажи, с надрывом раненой души? Гляжу, доволен ты собой, любви, охотник молодой. Так, ты куда? Вернись, постой. Ты объясни, что делать мне, тобою, раненой весне. Нет, ты не ранил, ты убил, и душу в прах ты обратил. Так хулиганишь не впервой, но нет, мой милый, не со мной. Постой, мальчишка, стой, юнец, разделишь ты со мной венец. И не из полевых цветов, терновый для тебя готов. Что, не по нраву мой презент, не шелк, душа моя, брезент? Уже глумился ты над ней, теперь отхватишь брындюлей. Ты думал, ты со мной играл? Так не вопрос, ты проиграл. Закройте занавес. Финал. Феминизм. Конкретный. Феминизм. Ну да ладно, ну давайте без феминизма. Видишь, милый, стол накрыт. Стол накрыт с любовью. Может, все-таки зайдешь? Я ждала, не скрою. Посидим, поговорим, вечер свечку запалим и подкинем дров мы в разговор наш томный. Нежен вечер при свечах, мой романтик строгий. Амаретто льем в бокал, разговор-то по душам. Через час, напившись вдрызг, мы друг другу звонко, без фальшивых круглых фраз, скажем все и точка. Точку ставят только раз. Может, многоточие? Ты, мужчина, ты решай. Я сдаю правление. Очень важно мне сейчас знать твое решение. Ну вот, уже не феминизм. Да. Я начинаю с чистого листа. Да нет, ребятки, подойдут поля. Повержена, повержена сто крат. Не сумасшедшая, хотя блаженно, говорят. У денежек и медалей две ведь стороны. С одной путь в рай, ну а с другой молчи. Молчи, мой друг, не отвечай, заказана дорога в рай. На темной стороне души, где бес на скрипочке скулит, где чувства милые, грош цена, где каждый всякий за себя. Я просто смотрю на вас. Да? Да. Любуешься? Ага. Ни долг, ни честь и ни мораль. Нас приказать, нас приковать не могут, люди. Мы вместе, потому что и вопреки, мы вместе от того, что влюблены. И словно в самый первый раз, без лишних слов. Спряталась Маринка, она увидела, что я снимаю. Ты слышишь, я тебя люблю. Ему я тихо прошепчу. Ответа, милый мой, не жду. Добилю, добило пеньки лапы, добили лютри слопяли, добилю, и жди го добилась,
Антоук, что кольнялю, и жди его добилас. Антоук, что кольнялю, добило пеньки лапы, добилелю трислопяли, добилю. Добило пеньки лапы, добилелю трислопяли, добилю. И шоу го добилас, антоук, что кольнялю, и шоу го добилас, антоук, что кольнялю, добило пеньки лапы, добилелю трислопяли, добилю. Добило пеньки лапы, добилелю трислопяли, добилю. Прожидо добилас, антоук, что кольнялю, прожидо добилас, антоук, что кольнялю, добило пеньки лапы, добилелю трислопяли, добилю. Добило пеньки лапы, добилелю трислопяли, добилю. Это о чем вы думали? Вы посмотрите, как тоже понравилось. Да. История понравилась. Это о чем в двух словах? Ну, я не знаю, на Алину так смотрела. Посеяла клевер. Посеяла клевер, да. Понравилось? Проклюнулся, да, клевер. Так. Пророс клевер. Зацвел клевер. У меня просто... А припев просто, что клевера 5 листочков, 3 листочка, 5 листочков, 3 листочка. А, то есть это про кого-то, кто пытается найти нет. счастливые листочки? Нет, нет. Нет. Нет, это просто сажали клевер. Он рос. Также есть. Ой, лиля, ой, лиля, ой, лиля-ля, дель явно вернялю, дель милимо. Дровю линяли, эль пилимо, дель явно вернялю, дель милимо. Ой, лиля, ой, лиля, ой, лиля-ля, дель явно вернялю, дель милимо. Это тоже весь процесс. Скажи, кто хотел воды? Посадил, вырос, расцвел, и мы его сжали. А это ваш Все замечательные. Это
специально для красоты. Нет, ребята, это деревенское жаркое. Овощи, мясо и с апельсинами все это делают. Надь, стихи, мусорник. Сейчас заделаю. Как здорово, друзья. Извините за вид. Эксклюзивные блюда. Я не хотела, так получилось. Очень вкусно. Сейчас так, будем пробовать немножко. Погоди. Да. Сюда так, можно поставить. Давид, что-нибудь про жаркое? Жаркое. Ого. Про жаркое. Это надо сфотографировать. Какой чудесный. А экспромт? Да, из одного горшка. Экспромт? Подождите, это надо сфотографировать. Да, пока нет, не снижайте. У меня еще пока там, не поверьте кушаем. Мне, мои дети голодными не бывают. О! А ну-ка повторите на камеру. Давид! Ну давай! Я вам скажу, что он сказал. Он сказал, с перепою зрем жаркое. Вот и стихи. Экспром! Браво! Жаркое было, жарко. Она несла жаркое. Особенным подарком. Он дорогой, и это праздник дождика на светлый, светлый ты писал. На светлый бал похож, танцует сада. Про дождь. По зонтику стучит веселый дождь. Ла-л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 а
Все, в общем, запуталась. Это начало было. Давид, это ваши стихи, да? Да, это песня его повторялась сегодня, все равно почему-то сейчас я не взяла и забыла. Представляете? Какой ужас. По зонтику стучит веселый дождь, на сходе спит на кончиках алмазных капель дрожь. И так вдоль по улице, как будто бы впервой, танцуется, танцуется дождю по мостовой. Танцуется, танцуется дождю по мостовой. Хорошо. Браво. Это браво, я уже поняла. Сама как капельки. Звенишь. Лина. Спасибо. В общем, за Давида давайте то, что есть. Выпьем за Давида, Давида, дорогого, свет еще не видел. Пьяницы такого. Пей до дна, пей до дна, Давид. Пьяница ты такой. Пей до дна, пей до дна, пей! Да, молодец! Давид, ты понял, как я тебе говорила несколько лет назад? Это был в большом миноре, в большом... Говорю, Давид, на самом деле все прекрасно. Я считаю то, что сделала, вот Юрата создала, мы с вами собрались. Давид, ты самый счастливый человек. Я только думаю, боже, какое счастье человек получил. Я тебе очень завидую. Да? Но белой завистью. Нет, конечно, белой. Мечи, мечи, удача своей карты. И козырей, бродягам не жалей. Судьба на Толику сбрось фарта, чтобы очнуться на своем коне, чтоб позабыть и холода, и голод, плесень смердячих ветхих стен, где одиночество – огромный город, вместо предательств, гнусь и измен, а жизнь глотает время, как упырь. На исходе вновь очередное лето, не тронув, не порушив скорлупы, на завтрак не покушаешь омлета, перебирая вновь струны души. Звенят они и больно задевают за жизни кровоточащие уши. Так скорлупу души легко ломая. Мечи, мечи, удача своей карты. И козырей бродягам не жалей. Судьба нас брось, малеху фарта, чтобы очнуться на своем коне. О, ну, Давид, ну, гениально. Ну, что тут скажешь? Что не фраза? Гениально. Рискованное занятие. Очнуться на коне. Внимание! Идет блин! Кто у нас пришел? Happy birthday to you! Happy birthday, dear!
дали. Happy birthday to you. Испекли мы каравай, вот такой же ширины, вот такой же жены, вот такой ширины, вот такой у жены. Каравай, каравай, кого хочешь выбирай. Я люблю всех. А вот это Давида больше всех. А Давида больше всех. О, тортик лучше всех. Я тоже Давида. Это Павлова. Папа отправляется в холодильник, но без нее никто не уходит. Хорошо. Так, а Давида? А, это было для декора? Нет, я просто не знаю. Я думаю, что чай пока не Давид из Латвии. Это вы чай пока не пьем, а я бы не отказалась бы. Странно не прозвучало, что он... А, сам ты еще что-то там будут какие-то шашлыки или что? Наверное, вас сказали зажечь. Я сегодня кочегар. Ровный человек этого тоже не спасибо. Что вы скрываете? Браво! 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 И когда в 12 году я попала в его сад, в его домик, вот был огромный сад, домик с его всякими, и для меня это было только начало жизни, я видела вот это, то, что человек собрал, как жил. Это был самый красивый дом и самый гостеприимный. Это Давид. И последующие встречи были падения, подъемы, и человек приходил, мы его поднимали, и это был Давид. И я сегодня считаю, что это самый счастливый человек. Бабы нет, детей нет, один, одинокий, красивый, но его окружают такие люди, ну, сам себе завидую. Знаешь, Давид, самый красивый, я сам себе завидую. Вот я считаю, и я тебе это предрекала 5 лет назад. Давид, ты самый счастливый человек, потому что красота... Доброта и справедливость никогда не проигрывают. Справа! Вау! Вот это речь была. И все, что Давид идет как бы плохо, это во благо тебя. Если бы ты остался в той ситуации, поверь, мы бы тебя уже похоронили 5 раз. А сегодня ты живешь. И благодаря... стихов бы этих он мне написал. Ничего бы не было. Вот. И благодаря, может, спасибо. И поэтому каждый раз мы говорим тем людям спасибо, и я тебе тогда говорила. Ненависти не будет. Скажи спасибо за то, что ты сегодня молодой, красивый, пишешь красивые стихи и живешь среди нас. А мы при этом слушаем. А если бы ты чуть-чуть остался, а я видела, Давид, в ту ситуацию, я предвидела это. И если бы ты остался, к сожалению, ты бы умер, а ты живешь. Ой, да. Слава Богу. Спасибо. Да. Браво, можно, браво, еще, браво. Можно еще сказать одно что слово. Дело в том, что а Давид, вы не один по своему имени. Дело в том, что у меня внук родился, его назвали тоже Давидом. Во! Да, Баэрос Израил. Да. Израиль. Так все, ребята, все, что делается, все к лучшему. Да. Вот я пару лет назад занесло меня в очередной раз в Иерусалим. Я... На счастье. Я с удовольствием сфотографировался. В обнимку с памятником царя Давида. Да, да, я его помню, да. Если мне так будет. Я спросил у осени, где моя любимая? Осень не ответила проливным дождем. У дождя я спрашивал, где моя просил у месяца, где моя любимая. Месяц скрылся в облаке, не ответил мне. Я спросил у облака, где моя любимая. Облако.
Когда развелся, спросил у Ясеня, нихуя у Тополя. Себе. У Ясеня. Второй ступен, видишь? Я спросил у Тополя. Точно, Тополь через Тополь М. Я же тебе говорю, что Тополь, просто я же так умею. Получилось, офигительная шутка. И Ясень, и Тополь. Тополь у Ясеня. Лина, иди. Моей судьбе ты стала главной, родная улица моя, моей судьбе.